Эти кадры сняты в северной части Белого моря. Вертолет доставил сюда недавно группу полярных исследователей. Участники первой в мире дрейфующей биологической экспедиции будут заниматься изучением жизни гренландских тюленей, обладающих редким по своей красоте мехом. За последние годы численность тюленей в этом районе резко сократилась, поэтому специальным постановлением советского правительства их промысел запрещен на 5 лет. Работы ученых помогут ответить на многие вопросы, связанные с биологией этих ценных морских зверей.